Вы когда-нибудь испытывали такое чувство, когда вы утром просыпаетесь, полны бодрости, у вас планов громадье, и после завтрака вдруг вы теряете энергию, вам хочется спать, и вообще все планы на день полностью меняются. Дорогие мои, меня зовут Виктория Андерсон, я датский нутрициолог, диетолог и автор книги «Гармония и счастье через осознанное питание». И сегодня мы с вами поговорим о том, что с нашим организмом происходит, когда мы с вами просыпаемся. Это чистая физиология, но поверьте, я буду рассказывать все очень и очень доступно, просто и, как мои клиенты говорят, в мультиках. Итак, мы просыпаемся где-то там в 6-7 часов, кто как. И именно в это время у нас кортизоловый пик. Кортизол – это гормон стресса и бодрости, который нас с вами пробуждает без будильника. Мы открываем глазки и начинаем свой день. Когда мы просыпаемся, наш организм имеет самый низкий уровень сахара. Мы обезвожены, потому как пока мы спим, мы очень много влаги отдаем через дыхание. Также мы с вами совершенно ничего не пьем по ночам. Мы бегаем в туалет, многие из нас 3-4 раза за день отдаем тоже жидкость. Мы с вами потеем, и, в общем, организм обезвожен. Наша любимая печень тяжело работала всю ночь. Она очищала кровь от всевозможных токсинов, и все это ненужное, все эти отбросы складывала в наш желчный пузырь. Желчи у нас за ночь скапливается где-то от 1,5 до 1,8 литров. И я хочу рассказать в 2 словах о том, как работает наша печень, как она чистит нашу кровь. Этот процесс мы можем с вами сравнить с тем, что вот вы поели и несете свою тарелку к посудомоечной машине. До того, как вы поставите свою тарелку, вы ее ополоснете, и все остатки пищи, которые были на тарелочке, они осядут на ситечке. И вот то же самое наша печень все собирает, чистит нашу кровь всю ночь и откладывает это все в желчный пузырь. Вот приходит время к завтраку. Хорошо, что если вы выпили пару стаканов теплой воды с лимоном, например, и имбирем, это будет великолепное начало. Ну и как мы кушаем? Обычно на завтрак большинство из нас предпочитают какую-нибудь кашу с фруктами и в лучшем случае домашний такой натуральный фреш, апельсиновый, к примеру. И вроде бы все так красиво звучит. Углеводы дают нам энергию, фрукты – это витамины С, ну а фреш, так это вообще просто домашний, ну это витаминная кладезь. А теперь, внимание, мы с вами будем разбираться, какие реакции у нас возникнут после такого именно завтрака. Напомню, углеводы – это все наши каши, картошка. И если вы возьмете, к примеру, в руку картошку или кашу какую-то, вы ее спокойно можете так помять. И именно таким же образом очень быстро эти все наши углеводы расщепляются и перевариваются, и превращаются в сахар. Наш сахар в крови превращается по волшебству в глюкозу. И, естественно, на глюкозу или на сахар наш организм дает инсулин, гормон инсулин, который начинает подавлять этот сахар в крови, для того, чтобы с нами, если мы съедим очень много чего-то сладкого, не произошла такая сладкая кома. Инсулин так просто к нам не приходит. Если он пришел, то он обязательно должен вывести сахар из нашей крови в виде глюкозы. Он ее забирает, много забирает, и он должен забрать этот сахар и донести его до нашей клетки, которая переработает глюкозу, сахара в энергию. И клетка берет какое-то количество глюкозы, но она ее не может всю переработать. И, естественно, где она должна с вами располагаться? Клетка взяла столько, сколько ей нужно, а излишки она взять не может. И куда ей деваться? И, естественно, она идет в запасы. А какие запасы? Что это за хранилище такое? Эта химическая реакция называется глюкоген.
Что такое глюкоген? Это когда на 1 единицу глюкозы присоединяется 2 единицы воды. То есть это получается на простом языке запас глюкозы. Друзья, напоминаю, наш организм с утра после просыпания, он обезвожен. И что мы с вами видим? Мы начинаем с вами отекать. Мало того, инсулин, он является антагонистом кортизола. Помните, да, когда мы проснулись, именно кортизол дает нам бодрость, мы открываем глазки и начинаем наш великолепный день. Но кортизол и инсулин, они как качели. Если кортизола много, инсулина мало. И наоборот, если у нас в крови много инсулина, кортизол падает. И это говорит о том, что после углеводного завтрака, когда у нас на высоте инсулин, мы им самым подавили наш гормон бодрости кортизол. И именно поэтому мы с вами делаемся такими вялыми, унылыми, потому что мы убили с вами сами этот самый гормон кортизол. Ну, а когда мы с вами вялые, нам хочется спать, то мы с вами поневоле ищем какие-то допинги в виде кофе, в виде перекусов, в виде каких-то бубликов, булочек, батончиков, что бы это ни было. Нам захочется есть, мы будем есть, нас будут тянуть еще на более сладкие продукты, углеводистые, и ваш целый день пойдет совершенно по-другому, чем вы его запланировали, лежа в постели. И еще такой момент. На что идет выработка нашей желчи? Естественно, не на углеводы, а когда мы съедаем с вами что-то жирное, вот тогда наш желчный пузырь начинает сокращаться и выбрасывать из организма эту самую желчь и все отходы, которые печень уже переработала и очистила в крови. Ну а если желчный не выбрасывает все остатки, то, естественно, могут образовываться и камни, и это ведет к ужасным последствиям. О желчном пузыре у меня есть отдельное видео, я вам обязательно дам ссылочку. Желчный пузырь также запускает работу нашего кишечника. Он начинает сокращаться, и у нас возникают позывы сходить в туалет и отдать все это, все наши отходы в унитаз. Но и это еще не все. Вы помните, мы с вами много раз уже говорили о нашей микрофлоре кишечника. Так вот, помните, да, бактерии бывают хорошие и плохие. Но патогены, которые плохие бактерии, недобрые бактерии, за ночь также проголодались. И когда вы съедаете углеводы, они будут счастливы и с удовольствием размножаться в вашем кишечнике. А потом мы будем с вами удивляться, почему после завтрака у нас возникает такое чувство тяжести, метеоризм, вздутие живота. У некоторых понос может возникнуть, а кто-то страдает запорами. И вот что мы с вами сделали после того, как мы поели вкусненьких углеводов полезных на голодный желудок. Мы убили гормон бодрости, мы сахар подняли, желчь, выброс желчи не пошел так, как он должен идти. В туалет мы тоже с вами, может быть, не сходили, потому что желчный, опять же, недостаточно сокращался или вообще не сокращался. Мы имеем риск камней в желчном пузыре. Потеряли полностью, подавили гормон кортизол, хотим спать, нас постоянно тянет на перекусить и покушать что-нибудь. И вот вам такой вот завтрак пошел на пользу. Вы получили также еще отеки, и день как-то не очень и задастся, я вам скажу, после такого завтрака. Теперь давайте разберем, что произойдет, если вы съедите белково-жировой завтрак с салатом, с клетчаткой. Потому что обязательно каждый прием пищи нужно дополнять именно этой самой клетчаткой, которая состоит абсолютно во всех зеленых овощах, зеленушки, салатах и так далее. Проснулись, выпили свои 2 стакана воды и приступили к завтраку. Сделайте себе на завтрак, например, элементарный омлет с овощами. Омлет – это яйцо, это белок.
обжарьте его на топленом масле или на масле тхи или на каком-то любом другом полезном масле. Добавьте туда горсть шпината или любые овощи, которые вы любите. Пусть это будет стручковая фасоль, помидоры, все что угодно. Вы это можете взять еще кусочек какой-то рыбки или же курочки или мяско какое-то у вас осталось со вчера. Это будет такой полноценно белково-жировой завтрак с клетчаткой. И какая реакция нашего организма будет на такой завтрак? Белок, вы понимаете, да, вы не можете, как мы сравнивали, картошку смять ручкой, да, или вилочкой, или же взять кусочек какого-то мяса и размять его вот точно так же в руке. И то же самое происходит с пищеварительным процессом. Это будет более длительное расщепление, усвоение. И это говорит о том, что белок не даст вот такой всплеск инсулина. Потому что это будет медленный такой пищеварительный процесс расщепления. Пока белки, жиры печень превратит в глюкозу, это будет постепенно и длительный процесс. И что мы с вами имеем? На жиры, как мы уже поняли, идет выброс и отдача желчи. Желчный провоцирует побежать в туалет. Мы очищаем таким образом свой организм. Мы получаем сытость за счет белков, жиров. Клетчатка берет на себя также, это как щетка работает, помните, мы говорили с вами, очищает тоже все эти гадости, берет на себя, и они также вводятся вместе с каловыми массами. То есть мы не голодны до обеда, мы бодры, потому что у нас не было этих инсулиновых скачков, у нас хорошее настроение, через минут 40 вы можете выпить чашечку кофе, зарядиться еще больше хорошей энергией и настроением и можете начинать свой день. А теперь давайте сравним, какой завтрак вам больше понравился. Углеводная каша с фруктами и с фрешем. Фреш – это отдельная тема. Я когда-нибудь запишу для вас это же в видео, потому что это просто убийственно для нашей поджелудочной железы. Потому как мы, когда съедаем целый фрукт, он с клетчаткой. А когда мы берем 5 или 10 апельсинов и делаем 1 стакан фреша, клетчатка убирается, и мы одну фруктозу, весь этот сахар даем в наш организм. Это очень-очень вредно, скажу вам, но об этом потом. Итак, что же вы выбираете? Углеводный завтрак или белково-жировой, который даст вам энергию, сытость и силы? Дорогие мои, оставляйте комментарии под этим видео. Мне будет очень и очень интересно почитать их. Я на каждое обязательно отвечу. И желаю вам крепкого-крепкого здоровья, энергии, счастья и бодрости. Всех вас обняла. И с вами была любящая вас Виктория. До новых встреч, до новых видео.